Всем привет, мы сейчас на детском объекте. Ремонт подходит к концу, мы сейчас докрашиваем стены. В детских двух доклеиваем обои. Сейчас покажу, как тут красиво. Вот это детская, с этой стороны у нас обои, а здесь с рисунком. Поэтому скоро вот-вот сдадим. Смотрите, электрику мы, кстати, здесь сделали с нуля, потому что застройщика было недостаточно автоматов, проводов, потому что кухня здесь будет прям мощная, куча розеток, как вы видите. Поэтому электрику мы делали с нуля.